Ну, типично снято, как можно произвести высококачественную сварку со сварочным манипулятором. То есть зарядили на прихваточке, выставили сварочную горелочку, включили манипулятор, кнопочкой включили, короче говоря, подали напряжение, и процесс происходит. То есть, по сути, чек задействованный только для того, чтобы выставить. Ну и, соответственно, получается для того, чтобы как бы остановить процесс. Качество сварочного шва, ну, вот можно увидеть. Это не свежий шов. Где-то как бы пару месяцев прошло, он там пролежал. Ну вот, видно, да? Ну, происходит не сам процесс, как бы вот имитация процесса. Это для покупателя. То есть, если покупатель, который захочет как бы, ну, сваривать какое-то оборудование, чтобы оно было конкурентное, и хочет, соответственно, как бы добиться вот такого качества, вот, пожалуйста, как бы вот обращайтесь, расскажу, продам. Занимайтесь, ребята. Выходите на новый уровень.